and getting cyanotic, blue. This is a characteristic phenomenon we call phenotyping. No i теперь какая у него идея? Каждая болезнь, у каждой болезни симптомы, типические черты, и чтобы понять, что такое типичное может быть, когда у кого-нибудь проблемы с сердцем, когда он идет по лестнице, не может дышать хорошо, и у него голубые губы. It's easy for an adult, but it is not so easy for a kid. And this is where we need more interaction. А это нетрудно сказать, какие проблемы взрослому человеку, но ребенок часто вам не скажет, не опишет свои проблемы так, как надо, и для этого надо